Ёб твою мать. Все-таки мы это увидели. Бля, пойдем помочь. И душа моя растаяла в тепле. Ах, как здорово, что где-то на земле ты еще кому-то. Куда ж ты, блин, едешь? Что дома звонит детям и все, больше никто. Ой, блядь, стой, ёб твою мать. Тихо, тормози, аварийки включай. Это у нас записалось на камеру. Не подъезжай близко, могут взорваться. 112, не горит никто. А ты 112 звони. какой километр, что здесь? Ёбана в рот! Тормози! Назад! Стой! Ебическая сила, блядь! Охуеть, Саня, я снял все это, блядь! Твою мать.
А где сам? Сам-то где? О, Господи. С тех пор пластиковые бутылки Pepsi обладают объемом в 0,66 литра, тогда как Coca-Cola разливает свою продукцию в тары по пол-литра. На сегодня, пожалуй, достаточно. С вами был Владимир Лебедев. До встречи в пятницу. Программа «Торговые знаки». Понедельник, среда, пятница. 16:30. Быстрее, с машины. Пиздец. Я не заметил его.